Мы наконец-то наняли Field Operations Manager. Он будет следить за показателями, цифры не врут, он будет заглядывать в вашу CRM. Кстати, Fuse Service Franchise мы используем House Call Pro. Он поможет вам устранить пробелы в знаниях по операционным стандартам. Он будет следить за соблюдением стандартов бренда Fuse Service. Это важно, чтобы каждый клиент получил одинаково положительный опыт. Кроме того, он окажет вам техническую поддержку, будь то ремонт бытовой техники или установка HVAC. Следующее, он за эффективность. Если есть сделать способ работы быстрее и лучше, он его найдет и поможет вам ее внедрить. Следующее, самое главное, он будет решать проблемы вместе с вами еще до того, как они будут серьезными.